политик обязан быть популистом, потому что в противном случае он будет лузером. А лузеры в политике не решают вообще ничего. Я смотрел несколько интервью Хавьера Милея. Он либертарианский популист, популист однозначно. Популизм во всем мире сегодня на взлете, и политик не может себе позволить не быть популистом, потому что популизм — это то, что, в принципе, потенциально может привести тебя в положение власти, где у тебя появятся инструменты для того, чтобы хоть как-то повлиять на страну, на будущее, которое ты рассчитываешь повлиять. Популизм — это не грязное слово, не нужно от него отмахиваться ни в коем случае. Хавьер Милей проговаривает огромное количество очень важных вещей, которые сегодня из его уст, наверное, звучат гораздо громче, чем из уст кого-либо еще. Самые громкие из его заявлений мы стараемся переводить для Сетова Ньюс. Собака Сетова Ньюс следит в Телеграме. Подписывайтесь. Классно, что такой голос существует. Ни капли не сомневаюсь в том, что он популист. Да, разумеется, популист, и слава богу. Для того, чтобы изменить страну, в ней сначала нужно прийти к власти. Способов прихода к власти в белых перчатках не существует. Просто мир таких примеров не знает. Любой политик должен быть популистом. И слава богу, что Хавьер Милей такой. То, что он сегодня обещает больше, чем может доставить, все это делают все политики абсолютно. Это правильное поведение. Если вы не будете это делать, то за вас обещать будут кто правильно. Леваки. Давайте уже не будем играть с леворадикалами в поддавки и отдавать им эффективные инструменты борьбы за власть, самим оставаясь не то что на скамейке запасных, да, а на скамейке лузеров. Не нужно быть принципиальным лузером. Нужно бороться за принципы, а побороться за принципы вы сможете только, если станете победителем. Хавьер Милей работает на победу. Дональд Трамп работает на победу. Правые должны учиться работать на победу. Сначала победа, потом вы сможете защитить принципы. Потому что, не добившись победы, вы принципы защитить не сможете никогда. Это очень-очень важная мысль.